2 месяца прожил с бумагой в горле. Шокирующий случай произошел в Кишиневе. Годовалый ребенок проглотил лист бумаги, после чего не переставал кашлять около 60 дней. Причину выявило обследование. По назначению семейного врача малышу несколько раз назначили антибиотики и отхаркивающие сиропы, но кашель не проходил. Специалисты Института матери и ребенка провели операцию, в ходе которой удалили куски бумаги из горла маленького пациента. Врачи призывают родителей следить за детьми и, если те проглотили инородные предметы, тут же обращаться к ним.